Все отдавай текущему моменту. Воспринимать враждебную волну в спокойствии и как бы отрешенно, ведь это значит победить волну. Вставай и поднимайся, и иди. Единственно реален только путь. Падение, отступление временное. Не под волной ты должен находиться, а над волной. Тогда лишь будешь плыть. Ты можешь выплыть, а другой не может. Сыпала ночь, снег рваной подушкой луны, звездами дискотек на города валуны. Белого шепота страх не оставляет следов, искрой ножа в руках крадемся среди домов. Ну что ж, попробуем еще один вид передвижения на лыжах с помощью ветра. Не вернется, не жди, дыхание остынет, пар. Он где-то на полпути, света включенных фар пересекает мир по руслам шумящих рек, туннелями черных дыр, через печали снег. Бриллиантовая пыльца увядшей мечты цветов сыпется без конца на площади городов. И от нее до него через всю землю бег окажется так легко. Падает белый снег. Фух. Ну что ж, ваше здоровье. По-моему, все получилось. Stärker, liebt.